Всем привет! Итак, взяли мы под Новый год новую работу. Вот такая вот трехкомнатная квартира. Уже произвели демонтаж в этой части стен и отделили кухню и зал. Соединили, точнее. Прокинули электрику практически везде. Закончили. Щиток осталось сделать. По этой комнате, что было проделано. То есть убрали перегородку вот эту, соединили с кухней и соединили с коридором. Вот эту часть и вот эту часть. Получилось вот так вот. Частично собрали короба. Здесь у нас ниша будет. Кухня, электрика готова. Осталось распаять воду и канализацию. И собрать короб также здесь над кухней. В верхней части над столешницей будет короб. Также в этой части будет спускаться. Здесь потолочная ниша. Поехали дальше. По коридору особо изменений таких не делали. Только щиток собрать. Пока что поменяли дверь. Заклеили, чтобы не зафакать ее. Следующая комната. Это у нас коридор. Он подразобран. Здесь пускаем провода. Подразобрали, чтобы понаходить коробки старые. Итак, детская комната. В детской комнате закончили электрику, свет. Осталось распаечку сделать и все. Также отшпаклевали комнату. Осталось подшкурить и дождаться, пока она высохнет. Прокинули трассу на кондиционер. Вот такой вот балкон уже остеклен. Дальше наше владение. Это спальня. Также прокинули освещение по потолку, электрику сделали, коробки поставили установочные. И начали шпаклевать эту комнату. Ставили углы. В принципе, завтра уже будет отшпаклевано. Также прокинули кондиционерные трассы. Установили новые радиаторы большего размера. И вода сделали со стены вместо пола. Также здесь у нас раздельный санузел. Тоже подразобран. Здесь на этом месте будет инсталляция. Водогреечка будет в этом месте. Полотенчик здесь будет электрический, так что это заглушим. По ванной. По ванной здесь у нас склад. Пока что. На днях будем делать сантехнику. В этом месте будет идти ванна с джакузи. Раковина. Полотенцесушитель. Стиральная машина будет у нас на кухне. Вот такой вот объектик. Будем приближаться к Новому году, шпаклевать его и пытаться закончить. Осталась шпаклевка, натянуть потолки, плитку сделать по всему, в коридор, кухня и в санузлах.
поклеить обои, покрасить все и запустить, как говорится. Кому будет интересна судьба этого объекта, оставайтесь, следите. По мере загруженности постараюсь выкладывать его. Процесс работ. Все, всем спасибо. Подписывайтесь, ставьте лайки. Пока-пока.